Сегодня у нас в гостях российский сценарист, писатель, журналист, режиссер и актер кино и дубляжей Сергей Чихачев. Здравствуйте. Здравствуйте, всем добрый день. Что вы мечтали в детстве? Сбылась ли ваша мечта? В детстве я мечтал о многом, о том, о чем мне мечтают все, по-моему, мальчишки. И у меня все мои мечты, надо сказать, сбылись. Я их, по-моему, все реализовал. Я мечтал ездить на мотоцикле, и я езжу на мотоцикле вот 20 лет подряд. Я мечтал водить грузовики, и я водил грузовики. Я мечтал порулить самолетом, поуправлять им, и я поуправлял самолетом. Мечтал нырнуть глубоко под воду, и я много лет нырял глубоко под воду. Самое глубокое мое погружение – это 150 метров. Технический дайвинг. Так что, слушайте, по-моему, все мои мечты сбылись. Никаких неизбывшихся, по-моему, не осталось. Профессию актера я не выбирал прям сознательно. Она выбралась сама. Как-то я к ней так получилось, что пришел. И она мне очень нравится. Профессия актера хороша тем, что ты, если говорить, например, об озвучении, можешь прожить 1, 2, 3 чужие жизни за один день. Вот сколько ты за день озвучиваешь персонажей, сколько ты маленьких кусочков проживаешь. И это прям невероятно интересно. А потом выходишь и живешь своей. Что вы хотите пожелать? И какие советы дадите нашей команде киностудии? Я поздравляю киностудию Morgan Film с 15-летием. И я желаю вам и передачи «Бесконечные новости», и всем, кто смотрит, и всем, кто делает. Аккумулируйте ваши мечты, пока вы дети. Прям запоминайте, что вам хочется. Потому что, когда вы станете взрослыми, это то, что вы будете реализовывать. Это то, что вам будет охота делать, и у вас будет возможность, скорее всего, это сделать. Запоминайте свои мечты, идите к ним, реализовывайте их. Вы от этого получите большое удовольствие. Расскажите про участие в театре, кино, дубляжи. Какие роли запомнились больше всего? У меня довольно много ролей в озвучении, только фильмов порядка 600, игр компьютерных больше 1000, я перестал их потом считать. Роль, которая запомнилась больше всего в озвучении, это «Капитан Хэддок». Был такой полнометражный мультфильм Стивена Спилберга про Тинтина, приключения Тинтина, тайна единорога. Я там играл капитана Хэддока, озвучивал его на русском языке. Он мне очень дорог, очень близок, и я всегда эту роль вспоминаю прям как любимую из тех, которые озвучивал. А в компьютерных играх, я надеюсь, вы в них играете, ну, например, мне очень дорог, есть такой кровавый барон Филипп Стенгер в игре «Ведьмак 3». Эта роль такая, она не главная в игре, но она довольно большая, и я прям с ним как-то сроднился, что ли, сжился. Он мне очень дорог, как человек, как персонаж. Спасибо вам за такое интересное интервью. До свидания. Всего вам самого доброго. До свидания.